перегрелась на солнце, а что ли? Заскучала вдруг по собственной школе. Чудеса! Я б сейчас, например, просто так порешала пример. И припомнила парочку правил. Просто так, чтобы ум не заржавел. В лес пошли мы вчера за грибами. Вспомнила, надо же делать гербарий. А соседской дошкольнице Лиске я стишок прочитала по-английски. Петька дразнится: бедненькая, принесите ребенку задачник, завалите ее на контрольной, она тогда будет очень довольна. Я и сама понимаю, нелепо, что бы делала я, если б не лето. Так хотела нагуляться на воле, а теперь вот скучаю по школе. Я опять хочу в школу!